Всем добрый день! Сейчас решил попробовать устранить неполадку ту, которую я до этого показывал. Горит ну сколько, секунд 5-10, а то и больше бывает на холодный пуск, давление масла. Сейчас попробую разобрать, ну, вернее, выкрутить подшипник с клапаном, с пружинкой, посмотреть, что там. Думаю, в нем причина, то, что она как бы подвисает. Надо чуть газануть, оно как бы отклинивает, и давление потом целый день нормально. Только машина постоит, и снова начинается такой же самый прикол. Маслозаборник чистый, то, что я его устанавливал, все его промывал, а с насосом непонятно что. Так что сейчас буду пробовать, и покажу, что, что из этого получится. Сначала нужно открутить сам кожух кожух хремешка я уже по чуть-чуть начал один болт открутил второй сейчас третий там снизу и буду показывать что да как может если причину увижу покажу если нет ну буду разбираться дальше так что смотрим смотрим дальше так открутил крышку и теперь нужно открутить вот эту вот типа вот она сейчас вот она типа заглушки Сейчас попробую не снимая ремень и открутить, нет, то придется попускать, ну, выставлю заново, там ничего сложного нету, смотрим дальше. Так получилось открутить не снимая ремень, вот, приблуду зарубил, переходнички, и вот такая вот крестовинка еще, потому что если без крестовины, будет лапа мешать подушке. А вот с переходничком как раз то, что надо. Получилось, там чуть угол больше, чем получается из-за лапы. Что снизу пробовал, что сверху, только с переходником. Или же нужен шестигранник. Ну, так как у меня нету, есть набор. Получилось так. Ну, дальше. Дальше разбираю, смотрим, смотрим, в чем проблема. Получилось вытянуть вот таким вот приспособлением. Вставил, вообще не прокручивал ничего, он плотно залез туда и вытянулся. Что в нем, почему он подклинивал, непонятно. Сейчас еще попробую разобрать старый, у меня еще один есть. Правда, не с инжекторной, а с другой. Я посмотрю разницу в пружине. может в пружине проблема, непонятно. Ну, сейчас раскручу, буду пробовать. Собрал я все обратно, толком. Такого ничего критичного не увидел там. Там было чуть стружки, но и то внутри, в пружине в самой, в самом редукционном этом клапане. А так такого Такого особо ничего не заметил. Может быть, я не знаю, придется, может, скорее всего, менять насос. То что смысла перебирать, я уже его не вижу. Раз он так выделается. Но главное, что вы делается с утра. Именно запускаешь, горит лампа, газанешь, она пропадает и потом целый день нормально. Или может где-то не герметично, что масло сходит, когда постоит. Не знаю, короче. Короче, думаю, скорее всего, буду, буду разбирать. Как раз нам будет поменять масло заодно и полезу только насосы. Ну сейчас, сейчас попробую. Может что-то поменяется, запустить. Так что пойдем посмотрим. Так, пробую запустить. Жара, конечно, машина нагрелась. В салоне, наверное, градусов 60. На улице градусов 40, в салоне уже прогрелась. Капец. Так, горит у нас лампа. Да. тухнет конечно но это и то я же говорю это я уже сегодня утром запускала но обычно нормально вот она будет завтра с утра еще раз попробовать как она покажет но так она вроде потухла но все равно не нравится мне когда так лампа горит скорее всего буду буду разбирать поменяю одно масло и заменю масляный насос Потому что я же говорю ездить так можно но не нужно как говорится то что она приводит не очень по хорошим последствиям. Это замена двигателя, проворачивает вкладыши, может и пробить и блок и все что хочешь. Все зависит от того, как вы будете ехать и сколько она долго будет так ехать. Вот такие дела. Так, ну еще раз попробую. Не, такое, такое себе не нравится. Так и то она полностью не прогрета. Завтра попробую еще утром. Что она покажет. Буду уже буду от этого отталкиваться. Так что вот. Конечно, ездить можно так. Я же говорю, ну, ну не стоит. Да что, блин. Да очень дорого в наше время сейчас Жигули эти строить. Ремонтировать толком запчастей нету и качество их не, не очень всегда хорошее. А что там, скорее, может что-то не герметично, может шайба эти выработались, не знаю. Ну, не шайба эти, с шестями сами. Как-то так. Так что попробую завтра еще утром. Буду уже от этого отталкиваться. То, что я же говорю, так вроде, вроде как бы и тухнет. Такое я же, говорю, оно должно, ты его крутанул, крутишь даже без запуска, она должна тухнуть. Она долго, сильно долго. Тем более, что я его только заглушил, она сразу моментом должна при запуске тухнуть. Ну, сейчас еще разочек попробую. Так, третья, третья попытка. Не, ну, сейчас тухнет. Сейчас тухнет, в принципе, так ездит нормально. Фу тогда, утром, утром еще сниму видос и будем от него отталкиваться. Как-то так. Сегодня машина нагрелась до такой степени, что с утра запускал. И она сама где-то секунды 4 поработала, и сразу на газ, на газ перешла. Что, жара аномальная. У некоторых машин даже вот эти торпеды плавятся на улице постоят и плавятся торпеды так что как-то так все тогда побачимся утром так ну что мотаюсь сегодня целый день на машине жара неимоверная и вот смотрите в принципе первый раз запустилась а потом хоп и нормально так что наверное буду так и кататься пока. Если будет мозги морочить, я же говорю, все равно масло буду менять. И буду делать замену. А так, в принципе, я же говорю, все, все нормально. Все крутится, все вертится. Ходовка, кстати, неплохая получилась. Я думал будет хуже. в принципе, меня все устраивает. Так вот такие вот дела. Так что предлагайте, предлагайте варианты. Вдруг у кого-то что-то есть бюджетное. То, что надо будет поделать. С удовольствием рассмотрю ваши варианты. В Одессе, в Одесской области. Так что пишите, пишите, пишите в личку. Пока есть немного времени, могу и типа, позаниматься. Так вот что всем всем хорошего дня. До следующего видосов И всем снова привет! Пробую запустить, что будет, что будет сейчас. Сейчас увидим как она поведет себя. Ну вот, горит лампа. Горит, горит, горит. Ну, в принципе, сегодня нормально. Еще, наверное, покатаюсь так. А дальше будем смотреть. В принципе, пока устраивает, покатаюсь так. А потом буду уже думать или разбирать ее. Не, ну в любом случае буду масло менять наверное все-таки заменю насос потому что это не дело она должна сразу тухнуть вот такие вот дела так что буду показывать кататься так дальше дальше вам покажу все так что смотрим вот стоит мой автомобиль что хочу вам сказать катаюсь уже вторую неделю проблема с давлением масла по утрам пропала. Может из-за того, что толком не стоит, масло не отходит и в принципе нормально. Когда постоит больше недели, не тогда да, чуть поболее надо подождать. А так в принципе сейчас начал мотаться или запускать ее каждый день, все нормально, проблема ушла. Потому что скорее всего в нас, ну, в насосе где-то прокладка какая-то. И она спускает, не держит давление, масло все уходит. И потом заново, пока не накачает, естественно, давления нет. А так я говорю, в принципе, все меня устраивает, все отлично. Вот она, черная, черная, как надо, тонированная в круг. Так что вот так вот. А, замену насоса, наверное, сниму в следующем видео. А так вдруг, вдруг у кого-то есть какие-то варианты, которые стоят, занимают место, можем мотоциклы, не только автомобили. Скидывайте, буду рассматривать варианты. Может получится что-то из них. Корча какого-то сделать. И, кстати, по поводу восьмерок, девяток у меня есть там запчасти остались. Там спортивный вал. Так что вдруг у кого-то есть. Скидывайте варианты. Будем пробовать. Пробовать рвать ее в Все, до следующих. Я до следующих видео. Что, если вдруг у кого есть какие варианты, ну не только автомобили, может мода какой то Советская, там, без разницы. Ну, желательно такое разобранное, чтобы можно было пособирать его, похимичить, корча какого-нибудь сделать. Скидывайте свои варики, будем, буду, буду смотреть, вдруг что-то интересное с этого и получится. Так что всем, всем хорошего всего. До новых встреч. Всем добрый день. Долго я думал над одной покупкой. И, короче, решил купить себе сварочный аппарат. А сварочный аппарат я взял с той целью, что как раз заодно научиться и поварить десятку. Так как сварщики сейчас все заняты, туда не попадешь. Да и цены дешевые. Решил сам попробовать, как это будет. И сейчас вам покажу, что за аппарат я приобрел так вот такой вот сварочный аппарат я взял не Непрояновский Днепроенов... плюс проволока подарок пошла как раз тут вот я показывал здесь есть хочу попробовать поварить именно и плюс там порог под этим пластиком нужно весь переваривать да вот такие вот дела так что смотрите Смотрите, буду пробовать, короче, варить. Как оно получится, не получится, увидите чуть попозже. Короче, что хочу сказать. Снял пластик. Вот это такая вот история. Порога. Понятно. Пассирует полностью. на этот пластик. Посмотрю, что тут под дну И буду разбирать задох пробовать новую Сейчас как раз разберу, буду уже смотреть, что да как менять. Вот. Тут все повздувалось. Тут обводилось, обсыпалось. Короче, вот такая история. Так, приподнял я Тут, в принципе, не сильно критично. Как раз получается постык с хавала. Чуть-чуть подварить. Так что буду, буду пробовать и варить. Что у меня получится, буду показывать дальше. Так, приехал на рынок. Взял детали. Крыло, ремставочку и порог. А все остальное буду с друг... Ну, выдумывать что-нибудь с металла там помощнее что-нибудь, то что этот металл такой не Буду, буду собственно ручно придумать. Так что поеду и поеду резать теперь. Хочу не полностью крыло поменять, я не знаю, может подрежу, чтобы не полностью вырезать, высверливать, может по кромке этой подрежу. Посмотрим, короче, как оно будет. Дальше будет видно. они не кусок крыла. Вот он, красавчик. И тут вот такая вот история. Сейчас буду подкрачивать, снимать. И это тоже буду все мотать. Короче, такая печаль тоска. Ничего. Потихоньку все сделаю. Так. Пиляю, пиляю дальше. Так, на сегодня все. Вот фронт работы, что я сегодня посрезал. Что буду дальше дорезать. Вот. Вот такая вот красота. Вот такие. Погнило. Очень сильно усилителя. Спереди почти нету. Я заодно шашель подбивал. Был шашель. Гулять и гулять уже. И вот крыло срезал. В принципе, все нормально. Тут еще пора резать Это что тут металл такой никудышный. Да и ровно наше было. Вот такие дела. Все. Завтра еще Надеюсь разбросован буду здесь тоже резать. Короче, работы хватает. И вот мусор с порогов. Вот это все были пороги. пороге. На килограмма два. Вот такие дела. Так что. Фух, первый день закончен. Так снял сиденье, вот, все в машине валяется. Так места нема особо где складывать. И что я тут побачу? Вот. Короче, это я начал. Вот такая вот здесь история. Ну и, и тут сзади тоже. Начал ковырять, оно все сыпется. И вот здесь еще обнаружу. Тоже просто ржавое было. Ковырнул, оно высыпалось. Так что завтра буду продолжать.